Сергей Сидорчук став нашим героєм рубрики анкеты и выдал все футбольные секреты и свои и Миколы Морозюка. Нормально. техника само собой, то есть отношения к делу это перво, сама постоянно, он хочет большего, то есть остается после тренировок тренажерные залы восстановление у него это на можно сказать, профессионализм на очень хорошем уровне. Это в «Шахтере» были, в «Фернандине», а сейчас в «Фред». Оба очень хорошо работают с мячом, то есть достаточно сильные. И у них нет такого, что назад отдать или еще что-то. Они постоянно стремятся вперед. Самое банальное – это то, что может быть, если кто-то идет в душ, то есть завязать шнурки между собой так, чтобы их невозможно было развязать, а только срезать. Он уже не играет. Зидан он всегда мне нравился. То есть, он как -то с мячом обращается и вообще его, то есть, не футбольная жизнь, не, никаких скандалов, ни с чего не было замечено. И я к этому то есть, нормально отношусь. Но стараюсь, если, допустим, даже новая модель будет выходить, и мне нужно играть новая новой модели, а перед этим я нормально сыграл старые модели, то я не выйду в новые модели будет Мне всегда нравился Ливерпуль. То есть, Сейчас, наверное, за них понятно. Последние два года, наверное, мы играем, э, живем по соседству с кривцом. То есть и мы кумовям, мы часто ходим в квест-комнаты, во то есть и помогает так, э, можно сказать. бросить негатив и забыться там на час, то есть мы бывает даже по две-по три комнаты проходим в день, нам нравится, то есть и жены, то есть с нами и ну интересно, там есть разные комнаты, конечно, но если хорошая комната, то у тебя эмоции сразу такие положительные. Ютубе нашел про Глушакова и увидел, что он буцами, то есть. Ну, я знаю, у нас тоже у нас и Коля Морозюк, и Ермола, то есть они вырывают, получается, подошвы, там сами себе буцы доделывают. Но то, как он делает, я видел, то есть он там сам шьет себе, подшивает буцы, у него целая барсетка, набор там шила, всякие паяльники, то есть он сам себе бутсы делает. Это меня, конечно, удивило, но в то же время молодец, конечно, сам себе бутсы доделают. И то, как ему удобно, то есть он делает. Я, так, я таким не занимаюсь. То есть, не сразу, те, которые бутсы мне дали, ну, понятно, что может, может на колодке поставить, если маленькие, и все. А так, то есть я таким не занимаюсь. Коля Морозюка вообще там у него своя система, он часа два точно делает бусы там он сам вырывает полностью подошву чтобы они ну, мягче были кожу там подкладки вы только кожу там у него своя система он может запатентовать потом бусы себе делать.